мы теперь понимаем, такой человек, как Вова Рыбак, он, наверное, один, единственный. Знаете, последний год мы с ним прожили вместе. И трудное его состояние, когда его позорно вынули с Бакивщины, когда я его поддерживал, когда я ездил на Туровскую, когда объясняли Пашинскому и всем остальным, что это настоящий патриот Украины. Когда вместе с ним мы были на Майдане. Правильно, Дима Лубинец, я спасибо ребятам всем говорю здесь. Многие те, которые были в оппозиции 2010 -го года, низкий вам поклон. Вы не поменяли своих позиций. Вы как боролись с этой рыговской мразью, которая сегодня населяет наш регион, так и боремся сегодня. И Вова пример тому. На Майдане мы с ним, он рассказывал про жизнь. На Майдане, правильно Дима сказал, что он в первых рядах мы с ним шли и вокруг нас валялись трупы, в гостинице Украины зашли, мы снова ходили, не понимали, что там происходит. Потом приехали мы на Донбасс, думали, что победа, Майдан победил, ничего подобного. Нам сперва дают одного губернатора, который полностью ставит вокруг себя всю Риховскую элиту. Губернатора Кировоградской области, начальника УВД Кировоградской области, советника, начальника СБУ, Луганска. Всех предателей вокруг себя ставят и опять уничтожают наш край. Вова Рыбак единственный из нас, кто открыто пошел на конфронтацию с теми людьми, которые были в Горловке. Знаете, за день до гибели Марина Жартовская, если корреспонденты знают, это комсомольская правда сейчас, сайт, я, Володя, мы его встретили на такси с Горловки тогда еще, он взял деньги и приехал к нам, мы в Донецке стояли на... Он подсел к нам в машину. Мы приехали в Краматорск, приехали в Славянск, встречались с ребятами. Сидели в Фиесте, это в Краматорске есть такое кафе, разговаривали. Ночью его убеждал, чтобы Вова поехал с нами в Мариуполь, чтобы мы там переночевали. Он нам сказал большое спасибо, встал на ветке, сел на маршрутки и уехал. Больше Володи рыбака мы не видели. Я к чему это рассказываю? Такой как рыбак, знаете, Четыре дня мы искали. Я, Лена Рыбак, Таня Ходоковская, еще четвертый нам там подослали, заслала казачка. Мы как безумные четыре дня, днем и ночью, сутками, нас уже отслеживали, дыра эта вся в горловке И Крищенко мы ездили, когда он уже был на больничном, и начальник уголовного розыска. У нас была надежда, что Вова живой. Четыре дня, пока в СМИ не появилось сообщение о том, что нашли, и мы приехали сюда, уже стояла. Чечены стояли на блокпостах. Мы приехали с медэксперту. попросили его, чтобы нам показали Вову. Поверьте мне, под страхом физической расправы над ним, мы его закрыли в комнате, чтобы он нам выдал справку на Вову. Мы забрали справку и поняли, что мы отсюда не выйдем. И мы бегом отсюда оплатили деньги и уехали хоронить Володя. К чему это все рассказываю? Знаете, прошла 2-3 месяца после его смерти, я понял, что ну, не хватает рыбака, не хватает, рано Вова ушел. Не хватает, чтобы рассказывать той власти, которая опять пришла в Донецкую. Сперва Тарута сдал область. Сегодня другой губернатор ставит всех. Нет, нет, нет вот стоят патриоты Украины. Кто-нибудь стал председателем райадминистрации? Кто-то вознаил какую-то школу или больницу? Нас опять не тут угнетают всех. Ребята, проснитесь, мы вас просто снесем. Есть патриоты Украины. Пример Вола ребят. Есть люди, которые готовы строить новую Украину. У нас везде опять Риги. При власти Риги. Секретари госсовета в Риге не имеют Большинство рыгов, то есть они нам сегодня рассказывают, как нам нужно жить. Они привели эту беду на Украину, они слили Донецк, Я часто бываю в Киеве. Я захожу в магазин и ходят рыги, которые кинули людей в Донецке, в Макеевке, в Горловке. Они ходят с охраной, бывшие прокурорские работники, бывшие налоговики, бизнесмены. Извини за ржение, бандиты по одной кличке. Они всех кинули людей там, поэтому... И кабинет министров, и губернатор. Просыпайтесь. Мы вам ничего не простим. Не будет 2005 года. Слава Украине. Героям слава!